Всем доброе утро. Компания Подкопаев, до Александра. Находимся сегодня по Ленинградке. СНТ «Природа», Тверская область. 7 колец колодец. Жалобы поступили на помутнение водички и запах ниже. Опа, вот первый шов. С него подмывал торфяник, похоже, черное кольца. Ниже. Оп. Превышено содержание железа в воде, а вот железо, похоже, перло вот с этого шва. Именно это кольцо красное, все в ржавчине. Ниже. Оп. Эти швы нормальные. Первый, второй и третий снизу. Ниже. Оп. Все равно промазать надо. Насос в растворе. Ниже. Опа. Нет, 8 колец. Вот оно, 8. 8 колец. Так. Здесь тоже подмазать. Она чистенькая, подходит оставить. Так. Насос железа сколько накачал. Оставайтесь с нами, покажем, что получится после нас. Так, ну и вот этот же колодец, но уже после нашего ремонта. Наш сайт, телефончики. Ниже. Опа. Первый шов. Ниже. Опа. Второй шов. Замазали. Пломба уже застыла, все стоит. Ниже. Оп. Здесь тоже пломба. Ниже. Вот так теперь колодец выглядит. Ниже. Оп. Нижний шов тоже пломбой промазали. Здесь оставили через пломбу подходик чистой воды. Колодец на глине. На дне плитка, галечка. Теперь будет водичка чистая. Компания Подкопаев, до Александра, обращайтесь.